В эфире интеллектуально-познавательная телеигра «Эрудит». С вами Рамзан Абуев. Ассаламу алейкум, друзья. Сегодня у нас гости, врачи-кардиологи Республиканского клинического госпиталя ветеранов войн имени Магомеда Эндербиева, Лиана Абазова и Мадина Пацыгова. Маршал Эльши. В начале программы я хотел бы спросить Лиан, вот какой совет вы бы дали людям для поддержания здоровья и профилактики заболеваний? В первую очередь, это, конечно, задуматься о своем здоровье, еще будучи молодым. Не зря есть такая поговорка. В связи с чем вот пациенты в 50 лет плюс, которые уже страдают хроническими заболеваниями, они приходят к врачам в надежде вылечиться от этого заболевания. Но, к сожалению, большинство самых распространенных заболеваний — это хронические, в том числе артериальная гипертония, ишемическая болезнь сердца, онкология и многие другие. То есть от этих заболеваний врач не может взять и вылечить, тем более за один курс лечения в стационаре. Поэтому главное — это предупреждение заболеваний. Не зря говорят, профилактика — это основа. В первую очередь это здоровый образ жизни. Хотя это транслируется со всех телеэкранов, тем не менее люди очень легкомысленно к этому относятся, им тяжело придерживаться здорового образа жизни, но это очень важно. Правильное питание, прогулки хотя бы через день по 40 минут, ходьба в обязательном порядке. Лиан, будем надеяться, что наши телезрители будут следовать этому совету. Мадин, какие мифы о здоровье и медицине вы хотели бы развенчать? В первую очередь для жителей нашей республики, да и нашей страны, хотелось бы сказать, что большинство медицинских препаратов представлены в таблетированном виде не зря. Все хотят лечь в стационар, прокапаться и волшебным образом вылечиться. К сожалению, так не бывает. Существует базисная таблетированная терапия, которая назначается врачом как поликлиники, так и стационара, которая подбирается для пациента индивидуально, в соответствии с его заболеваниями, в том порядке, который он должен их принимать, и на тот курс лечения, который он должен принимать. В большинстве своем со стороны кардиологии это длительное лечение, возможно, даже пожизненное. И хотелось бы сказать пациентам, что не принимая свою базисную терапию на дому, вы не сможете компенсировать свои заболевания или вылечиться от своих заболеваний. Капельницы не работают. Капельница — это не волшебная панацея. Капельница бывает только на период острой декомпенсации состояния. Вот и все. Спасибо, Мадина. Если вы готовы, давайте мы начнем нашу игру. У нас есть 10 вопросов, они касаются медицины. И есть 3 подсказки, из которых вам необходимо выбрать оптимальный для вас ответ. Это 50 на 50, право на ошибку и звонок другу. Что выберете? 50 на 50 и право на ошибку. Да. Хорошо. И первый наш вопрос звучит так. Врачи какого чеченского дистрикта проводили трепанацию черепа? Майсты, Чеберлоя, Шатоя, Урус-Мартана? Правильный ответ А. Майсты. Это селение на границе с Грузией, где в древности очень славились чеченские лекари. И там же и начали производить трепанацию черепа. Да. Вообще наш Кавказ был известен трепанацией. Абсолютно верный ответ. Трепанация черепа — это сложная хирургическая операция с целью доступа к внутричерепным образованиям с целью их последующего удаления. По многочисленным исследованиям искусством трепанации черепа обладали многие майстинские врачи, в том числе Иоба Чашвили, это майстинец, переселившийся в Грузию. И в свое время он и рассказал ученому и писателю Халиду Ашаеву детали проводимых трепанаций, свидетелем которых был он сам. Он же рассказал, как в 1930 году в Мелхистинском ущелье в некрополе Цуэпеде обнаружил на черепах явные следы трепанации, что свидетельствовало о том, что искусство трепанации чеченским лекарям было известно не менее 300 лет назад. Второй вопрос. Как боролись с нагноением раны горские лекари? Дубовой корой, соком лука с медом, свежим сливочным маслом, тыквой? Интересно. Нагноение ран, я так понимаю, использовали свежее сливочное масло, насколько я знаю, или сок лука с медом. Что ты думаешь, Мадин? Вообще у нас на Кавказе очень много нагноений было в связи с постоянными кавказскими войнами. Скорее Б, сок лука с медом. Луком.
Ответ Б. Да. При лечении ран и язв прежде всего пользовались различными растениями, которыми богата наша земля. Применяли подорожник, тысячелистник, птичью гречиху, одуванчик, дубовую кору. Использовали окопник, лилию, лишайник и пустырник. Стебель и листья душицы, обыкновенные и дикари, рябины использовались для расширения и очищения огнестрельных ран, особенно вяло заживающих. Чтобы очистить рану, ее промывали несколько раз теплым растительным маслом. Затем, если имелось нагноение, к ране прикладывали чуть разваренный лук или сок лука с медом. Абсолютно верный ответ. Для скорейшего заживления рану промывали раствором азалии или соленой морской сывороткой, посыпали березовой золой. Третий вопрос. Как лечили желтуху в народной медицине? Отваром из ягод барбариса, компотом из кураги, мазали ананасовым вареньем, купали больного в курином бульоне. Ну, я подозреваю, что отваром из ягод барбариса. Хотя много чего использовать для лечения желтухи, но... Ну, вряд ли у нас было ананасовое варенье. Нет, а может быть мы возьмем подсказку? Купали больного в курином бульоне. Потому что Нет, смотри, барбарис у нас растет повсеместно. Ананас, я сомневаюсь, что в те времена ананас у нас где-то рос. Компот из кураги. Вот значит, я думаю между отваром из ягод барбариса и компотом из кураги. 50 на 50. А если эти два останутся? Значит, не повезло. Там только два и останутся при 50 на 50? Нет, понятно, что останутся два. А если останутся именно два этих варианта, между которыми мы выбираем? Может, право на ошибку? Ну, давай рискнем 50 на 50. Давайте. 50 на 50. Да. Убейте два неверных варианта ответов. И у вас остается С и Д. Ага. Спасибо. Тогда попроще. Ну, получается... Нет, С и Д у нас остается, да? Да. Убрали А и Б. Верно. Вот, видишь, ну тогда купали больного в курином бульоне. Лиан, как вы говорили, очень много было на самом деле методов. И горцы не самым лучшим образом разбирались в заболеваниях печени, а тем более желчных путей. Но некоторые народные лекари рекомендовали при болезнях печени есть, например, курятину, барсучье мясо, полусырую печень, пить отвары зверобоя, одуванчик, чистотела большого. Прекрасным средством лечения желтухи считался майский мед, который употреблялся как в чистом виде, так и в смеси с соком калины. При этом среди чеченцев бытовало убеждение, что желтуху можно излечить продуктами и растениями желтого цвета. Поэтому больным давали желтую курятину, бульон, который не только пили, но и купали в нем больного. Это верный ответ. Использовали для лечения также тыкву, майский мед, кукурузу, твердую внутреннюю оболочку куриного желудка, которую сушили и растирали в порошок. Такой вздох. Ну, хорошо, что это получилось. Четвертый вопрос. Как зовут первого чеченского врача-кардиолога? Магомед Сулаев, Магомед Ахтаханов, Султан Сайханов, Умар Ханбиев. Так, вообще первым чеченским врачом, насколько я помню, был Магомед Ахтаханов. Он в 1917 году закончил Московский государственный университет, лечебный факультет, и с тех пор вернулся в родной Урус-Мартан, там продвигал медицину. Ханбиев тоже, насколько я знаю, был хирургом. А вот Султан Сайханов был врачом-кардиологом. Ответ С. Ответ С. Султан Сайханов – первый врач-кардиолог из числа чеченцев. Абсолютно верный ответ. Он родился 19 февраля 1930 года в Грозном и в 1948 поступил в Киргизский медицинский институт. После окончания был направлен врачом-терапевтом в районную больницу Джалал-Абадской области. После возвращения на родину работал в первой городской больнице Грозного, а также заведующим ревматологического отделения 8-й горбольницы. Пятый вопрос. Когда и где открыли первую сельскую больницу в Чеченском национальном округе? В 1920 году в Шатое, в 1923 году в Шали, в 1929 в Серноводске, в 1932 году в Урус-Мартане. Так, ну, я предполагаю, что правильный ответ, думаю, между А и Б. Я тоже, потому что вот дореволюционная Россия, тогда еще начали открывать первые фельдшерские пункты, и уже после революции, скорее всего, в 2020 году, я думаю, в Шатое. Первую сельскую больницу открыли в 1920 году в Шатое. После Ответ революции, А. Да.
Это абсолютно верный ответ. Первая сельская больница была открыта в приспособленных для этого помещениях в селении Шатое в 1920 году. Ее первым главным и единственным врачом был Николай Радов, который через 5 лет пришел на работу в Грозный, где и трудился до конца своей жизни. Радов был самым известным для чеченцев врачом. В 30-40-х годах прошлого столетия многие называли его просто Радо. В больнице и амбулатории проводилась в основном лечебная и санитарно-просветительская работа. Для хирургического лечения больных направляли уже в больницу Грозного. После уже начала функционировать Михайловская, то есть станица Свердловская больница. Несколько позже уже в частном доме была открыта Урус-Мартановская больница на 25 коек. И потом уже годом позже была построена Ширинская больница, тоже на 25 коек. Шестой вопрос. Как зовут первого чеченского доктора медицинских наук? Фатима Арсанова, Ваха Алиев, Шерпудин Алиев, Умар Ханбиев. Так, первый чеченский доктор медицинских наук Алиев. Вах. Нет? Алиев. Сейчас надо выбрать, да? Нет, Вах это или был Шерпудин? Алиев, но не Вах. Почему у меня такое чувство, что это он? Так. Ваха Алиев. Может, подсказка? Может, подсказку, да. Право на Право ошибку. на ошибку, да. И ваш ответ Б. Наш Да. ответ Б, да. Ваха Алиев. Шерпудин Алиев. Ну, все равно. Имя не запомнила. Шерпудин Алиев занимался проблемой ожогового шока, требующей глубокого компетентного анализа и исследования. Были поставлены сотни экспериментов по изучению механизма и динамики ожогового шока, а также вопросов терапии. Итогом этой работы явилась успешная защита 15 мая 1967 года докторской диссертации на тему «Особенности возникновения, течения и лечения ожогового шока в условиях жаркого климата Средней Азии». Этот труд явился важным вкладом в изучение ожоговой болезни, и он был первым доктором медицинских наук. Седьмой вопрос. Каким словом называют и метод обследования больного, и музыкальные инструменты? Пальпация, аускультация, перкуссия, маримба. И музыкальные инструменты. Ну, маримба — это не метод Метод обследования обследования. У больного. нас есть пальпация, перкуссия, аускультация. Перкуссия, я думаю. Перкуссия С. С. Да. Почему вы так думаете? Потому что перкуторно мы можем простукивать звук. Логично. Перкуссия – это метод медицинской диагностики, заключающийся в простукивании отдельных участков тела и анализе звуковых явлений, возникающих при этом. Перкуссией называют еще и обширный класс ударных инструментов, которые не входят в состав классической ударной установки и призваны разнообразить звучание, создавать или подчеркивать ритмику композиции. Абсолютно верный ответ. Само слово перкуссия происходит от латинского перкуссио – простукивание. Восьмой вопрос. Каких животных использовали древние греки для анестезии? Ядовитых змей, древесных жаб, синекольчатых осьминогов, электрических скатов? Ответ С. Синекольчатых осьминогов. Так, это окончательный ответ? Да. Это вы знаете или просто? Нет, мы читали про это. Конечно, там использовались другие методы тоже для анестезии. Может, не в древней греки использовали то, что вы читали? Да, возможно. Способность электрических скатов вызывать разрядом оцепенение своих жертв использовалась древними греками в медицинских целях для облегчения боли при операциях. А древнеримский врач Скрибоний Ларк описал применение электрических скатов для лечения головных болей и подагры. Это немного неверный ответ. Тем не менее, восьмой вопрос – это прекрасный результат, с которым я вас поздравляю. Вы проиграли. Получается. Жалко, конечно, что дальше не прошли. Ну, в принципе, Спасибо за человек, он участие. априори не может знать, и должен ли он знать, ну, как он может знать все. Поэтому это хороший результат. В шаге от 10-го вопроса финального я вас поздравляю. Очень интересная игра.
Мне понравилось. Как тебе, Мади? Мне тоже понравилось. Побольше таких игр, особенно по нашей специализации хотелось бы пройти. Было бы еще интереснее. Ну, в любом случае, расширение кругозора Да. никому не навредило. Хорошо, давайте Спасибо мы за игру. посмотрим еще, какие там есть на 9-й вопрос, 10-й. Мгм. Как именовалась медицинская карта в эпоху Александра Пушкина? Это дневник пациента, палатная книга, врачебная справка, скорбный лист. Ну, как раз таки, по-моему, скорбный лист. Скорбный лист, Пушкина так в эпоху написано, да. Пушкина назывался медицинский документ, который сегодня именуется историей болезни. И 10-й вопрос. Какая врачебная специальность была у Жени Лукашина, героя фильма «Ирония судьбы» или «С легким паром»? По-моему, он был психиатром, нет? Хирург. Хирург. Да, 30-летний Женя Лукашин – это хирург, главный герой фильма «Ирония судьбы» или «С легким паром». Это один из самых узнаваемых киногероев СССР. Ну, ничего, что не доиграли все равно. на этой теме. В принципе, на этом можно было и остановиться. Я рад, что вы приняли приглашение, пришли. Горд, что вы дошли до 8-го вопроса. Это прекрасный результат. Это была интеллектуально-познавательная телеигра «Эрудит». С вами был Рамзан Абуев, Адикюэл Машая.